99% людей используют холодильник неправильно. Из-за этого продукты портятся, внутри лужи, а морозилка зарастает льдом, как ледниковый период. Как думаете, в чем причина? Напишите в комментариях. Все дело в этом маленьком колесике. Многие даже не знают, зачем оно. Крутят наугад то на 2, то на 5, а ведь оно регулирует не холод посильнее, а длительность работы компрессора. Если выставить неправильно, внутри влага, плесень, лед и даже счет за электричество выше. На самом деле это колесико нужно менять по сезонам. Лето – 2, осень – 3 или 4, а зима – 5. И все, без наледи, без лишней влаги, без переплат.